И всем привет, с вами я, Кове, и сегодня мы продолжаем проходить Cry of Fear. Мы остановились на том, что убили Каркаса. София сбросилась с крыши. Вот она. И нам надо продолжать. Кстати, я узнал то, что оказывается толстовку и всякое такое можно надеть только после прохождения игры. Но я вот не пойму, откуда вообще каркас взялся. Это вот загадка. Там Софии что-то выпало или мне кажется? А, правда. Sophie, Simon, let me go. I love Я you. I люблю, love я you, люблю Sophie. тебя, I have to Софи. leave. Не надо Please. уходить, пожалуйста. Fucking love Just you. let me go, Люблю Simon. тебя. Да просто отпусти меня, Саймон. Чаптер 4. Утонул в чале. Вентерифу. Ключ-карта. Я знаю от чего. Так, мне надо что-то выбросить. Ну, думаю, ты мне больше не пригодишься. Лопата. Каркаса я довольно много потом потратил. Шамку возьму. Музыка еще такая салатая. Не дождусь, когда-то найду свой дом. Трейдинг App. У меня как раз от него ключ-карта. Ну что, погнали. Что нас здесь ждет, я без понятия. Мне страшно дальше смотреть и дальше идти, но придется. Это зачем я начал проходить, если не могу пройти. Я не могу. Я вообще не ожидал этого.
месяц. Чем так пугать? У меня аж голова заболела. Что? Вообще совсем. Стрельнул в меня. Капец. Что это за район гетто? Почему у всех пушки? Они в меня так метко стреляют, блин. Я вообще не ожидал, что у меня будут стрелять в этой игре. Вот Сакса на вине. Нет, стоп, а что там было? Ой. Ай! Брось! Урод. Реально урод. О, урода. Бравых и сальных. Что я здесь вообще? Я вообще туда иду? Откуда он здесь взялся? Что он здесь делает? Ай-яй-яй. Я не был готов к такому, когда начинал проходить игру. Гэнгстер. Real gangster, bro. Я не знаю, как убежать там. Я пока не буду туда идти, посмотрим, что здесь. Что это? Предохранитель. Хорошо. Поставить. Ну да. Порядке каком-то. Ладно. Ну, я в прошлый раз не знал, как убежать. Я просто багом от него ушел. Я не знаю, как я от него убегу. Мне кажется, просто физически я это не могу сделать. Ехал. Ну а как мне дальше убежать-то? Просто физически это не могу сделать. Ладно, я попробую кое-что. А чё ты такой живучий?
ты серьезно? Что? Он просто решил упасть? Ладно. Только мне на пользу. На! Чтоб не втыкал. Задолбал. Как же мне стрёмно от этой игры. Ехал. Просто идти пешком. Просто идти пешком. Просто идти пешком. Просто идем пешком. А. Ладно. Как мне сломать? Вот так просто. Все-таки можно было просто пешком идти. Ну это да. О, красота. Это картон. Так, видео идет, да? Пойдемте. Превьюшечка. Так. Мне немного стрёмно. Дощечка. Я не хочу на него спать. Собственно, я не хочу на эти доски наступать. Мне страшно. Вдруг скрип будет. Какой-то монстр на меня нападет. Что там? Не хочу, честно, здесь находиться вообще. Новый пестик. Он с какими патронами? ВП-70. У него другие патроны или те же? Блоки. Не, у него другие, но... Не, я буду с блоком ходить. Патроны на него... Чё? Нафига ты полз? Зачем? Зачем? Умри! Ай! Тварь! Не так же умри. Так.
О, закрытое помещение. Я люблю такое. Патроны на ВП-70. Я не жалею, что не взял его. Возможно, пожалею. О, патрон на винтовку. На болт. Паркур, паркур. Ай. Why? You against a sheep. Трончики. Ну и славно. Сюда. Ага. Сюда. Здесь нету ничего. Сейф там, например, не хотите мне? Магнитофон. Без сейва. Мне бы хотелось бы. Сейчас на меня ж по-любому вылезет. Я вернулся. А я в фьюз-то не вошел. Магнитофон. Япи. Так, сколько ролик пройдет? У нас еще, думаю, немного поиграть можно. Автобус. Еще по 70. Ого. Я хочу уехать на этом автобусе нафиг отсюда. Каминер. Алла Альскар. Каминер. Не знаю, зачем это. Не, я не вернулся. Где? Я обосрался. Я боюсь. Так, продолжаем. О, опять ВП-70. Не хочу я ВП-70 брать. Да и тем более я уже не смогу вернуться, мне кажется. Прикольное место. Уди. Что здесь еще есть? Мусорки, шоколад. Здесь также однообразный мусор. Пола. Однообразный мусор реально. Здесь хотя бы светло. Здесь никого нет. Это школа? Видимо, это школа. Куда мне идти? Можно найти предохранитель. Ну, скорее всего, сюда. Уф, никого. Отвертка? Где я отвертку найду?
Хотя, все-таки давайте продолжим в следующей серии. Там был Кавия, Саймонс Кафе, Фир, и всем пока.